Итак, всем привет! Сейчас мы едем на нелегальную парковку, которая стоит прямо на Белорусском вокзале. Будем интересоваться, есть ли у этих людей документы, но 99%, что документов, к сожалению, нет. По времени контроля сколько? Час. Пока 100 рублей у нас стоит. Час. Хорошо. Пока ставь как есть. Поставь. Ага. Все, давай. Потом, после окончания выезда. Вы сейчас сами все слышали, вот нам сказали 100 рублей час стоянка. Будем стоять. Call me Uncle Scrooge, cause I'm all about my money, bitch. Cause I'm all about my money. Cause I'm all about my money. Cause I'm all about my money. Call me Uncle Scrooge, cause I'm all about my money, bitch. Call me Uncle Scrooge, call me Uncle Scrooge, call me Uncle Scrooge, cause I'm all about my money, bitch. Сейчас мы выезжаем с парковки Белорусского вокзала. Сейчас посмотрим, сколько с нас возьмут денег. Сколько? 100 рублей. Точно нету 100 рублей? Нет, 100 рублей нет. Так, 5 секунд дай. Да, давайте. Все правильно. Да. А чека не будет? Нет, пока нет. Мы только так отдаем. А Или почему? Вам специально. Ну, вообще хотелось бы чек увидеть. Давай сделаем сейчас. Давайте. Давай, дочь. Давай. Спасибо. До встречи. Добрый день. А я спросить хотел. Вот такой вопросик. Я тут парковался буквально на той неделе. Ну, естественно, денежку там взяли, да, все взяли. Что только что проверили, оказывается, вот такая ситуация. Вот здесь у нас написано Оптимпаркинг. Оптимпаркинг такого вообще уже не существует. ТНН не совпадает. ЮГРЛ вообще этот неизвестен, его нет в России. Не, я, к сожалению, вот может вот так смотреть, это же ваше. Это же ваше. Вот хотелось бы, можно документы на стояночку увидеть? У вас есть? Руководство прибудет, можете попросить, руководство придет. А когда оно придет? Я знаю, что часов прибудет. Говорят о том, что эту цепочку нельзя убирать, потому что здесь постоянно будут парковаться таксисты и будут какие-то драки. Вчера мы здесь стояли час, цепочка была опущена, таксисты заезжали, уезжали, никаких драк не происходило, поэтому мы сейчас просто будем срывать эту цепочку. Да, вроде не знаю. Нет, ну смотрите, я еще раз говорю, она либо для всех, либо не для кого. Вот теперь вот так решили ее закрыть? Я ничего не понимаю. Убрали цепочку, поставили забор. Заборчик надо убрать. Это надо по-любому. Зачем? Для чего? Вот мужчина хочет заехать. Зачем этот заборчик тут? А вы кто такие? А вы кто такие? Я руководитель федерального Чего? проекта «Стопхам». Стопхам. Да, «Стопхам». Останови, ты кто? А, в Ты смысле? уполномочен государства? Давай в не надо милицию сейчас повышать. позвоним. Давайте будем милицию можем разбираться. отсюда прямо вызвать. Да. Которые придут и скажут, что эта стоянка бесплатная, а здесь берут деньги. Здесь нет стоянки. В смысле? А Вот почему здесь стоят. машины стоят? Почему Вот люди это сюда что запускают? Стоит И Руслан. что? Почему Руслан Пускай, сюда запускает людей? пускай заезжают Так сюда здесь же нет стоянки. все подряд. Здесь же нет Пускай стоянки. сюда все подряд заезжают. Какое имеешь право ты резать? В смысле? Тебя, Вы у тебя поймите, есть документ, что ты его можешь послушайте, резать? парковка в городе Да, Москве либо для всех, либо не для Какие у кого. вас есть документы, что ты можешь это все Никаких. срезать? Тогда Потому что это ничего, собирайся поэтому и я могу. уезжай. Поэтому я могу Ты не срезать, потому что можешь. это ничего. Почему? этого. Не можешь. Почему? Давай вот эти Вопрос я боксеры задал, убери. почему? Почему я не почему могу? ты ему? Какое имеешь право? Потому что это Кто? ничье. Это А ничье. Как понятно, что это их собственность? Чья? Вот и. Чья их? У вас наверняка возникает резонный вопрос, почему на Курском, Ярославском, на Ленинградском, Казанском, на Рижском, на Савеловском, Киевском, Павелецком вокзалах есть парковки, и только территории Белорусского вокзала ее нет? Ответ очень прост. Прилегающая территория к Белорусскому вокзалу находится в управлении, а у кого неизвестно. Уважаемые зрители нашего канала, теперь вы знаете, что можете здесь парковаться. И если увидите этих людей, смело шлите их в пешее сексуальное путешествие. Ну а вам, уважаемые власти города, мы настоятельно рекомендуем поскорее разрешить все земельные споры, ведь из-за этой неразберихи страдают люди. Отдайте эту землю тем, кто сможет навести здесь порядок. Этот человек
дает деньги за то, что за что не может брать. Сейчас закроют этот проезд, и сюда вообще никто не ставит. Ну и я дам 100 рублей сейчас. Ну, в смысле, это вы отдаете, а почему я должен платить? А почему ты должен сюда заезжать? Бесплатно. Sit for birdie. Bitch, where's your skirt at? All I like is По кругу свободный проезд. Я знаю, ты включай, вот и все.